Ведание. Понятно, что такое ведание? Это не знание, это не информация. Ведие это как раз вот из праве получаемая информация. Она идет озарениями. Поэтому человек, стяжающий силу Спаса или стяжающий Дух Святой, рано или поздно подходит вот как раз к моменту, когда начинает получать эти озарения. Как процесс идет? Есть у нас два канала. Макушка и темя, то, что вот называется. Или по-древнеславянски еще родник. Вот с этими тремя словами давайте тоже разберемся. То есть вот макушка это вот та точка, через которую входит вот эта плотность. Понятно, да? Вопрос теперь, как открыть этот клапан? Чтобы раз и открылся. И пошла трансформация. Вот. Ни о чем не думал. Да, ни о чем не думал. Поэтому давалые практики, в том числе и сверкун по-малороссийски, у казаков-характерников есть такая методика, сверчок. Вот как раз работа с своим умом очень занятная. Если только вот кто-то еще не пробовал, попробуйте остановить мысли, чтобы они просто прекратились. Мысль о том, что нет мысли, это тоже мысль. Поэтому, когда попадете в это состояние, просто услышите изменения в голове. Это может появиться свист. Разные тональности в зависимости от того, какой диаметр у вас этого отверстия, насколько оно готово принимать. Вот от диаметра, как от сечения провода, зависит мощность, да, тока, чтобы не перегореть. То же самое и здесь. Это могут быть и теплые такие вот затылочные части, какие-то переживания, ощущения. Это могут быть вибрации в голове. В общем, бояться этого не следует, потому что оно, когда первый раз, страшновато становится. А когда начинаешь чувствовать это там регулярно, то, в общем-то, начинаешь привыкать. Ну, свистит и свистит.